Владимир Сапрыкин. Меланхолия. Читает автор. Меланхолия есть меланхолия. Грусть, тоска, а с тоской и уныние. В голове дробью бьет какофония, а в душе лишь пунктирная линия. Мне, как прежде, чужда меланхолия, а на мрачные мысли нет времени. Не ищу для себя лучшей доли я, из другого я рода и племени. Сам пишу своей жизни симфонию, взяв гармонию родины матери. Загоняют себя в меланхолию потерявшие веру старатели.